До своего приезда в Индию я всегда считала, что Индия – это страна вечного лета. И здесь можно абсолютно забыть о холоде и о верхней одежде. И поэтому для меня, наверное, самым большим шоком оказался совсем не мусор на дорогах и улицах, а то, что здесь может быть настолько сильно холодно. И поэтому в сегодняшнем видео я хочу поделиться с вами и рассказать, какая же зима в северной части Индии, с какими проблемами мы здесь сталкиваемся зимой и как мы с ними справляемся. Конечно же, понижение температуры свойственно не для всей территории Индии. Так, например, о зиме и холоде не знают жители центральной и южной части Индии. Это и есть районы вечного лета. И именно сюда приезжают на зимовку жители из холодных стран. Это такие популярные штаты, как Гоа, Керала, штат Тамилнаду, а также штат Махараштра с ее известной столицей городом Мумбаем. Что же касается самой северной части Индии, это территория гор Гималаев, и здесь находятся такие штаты, как Ладак, Кашмир, Химачал-Прадеш, Сиким и другие. В этой части Индии погода и климат очень схожи с средней полосой, что неудивительно, так как это горный район. Так, например, в этом районе зимой температура может понижаться до минус 25, могут быть обильные снегопады, но зато летом там очень приятная и комфортная погода с максимальной температурой плюс 25. Но есть еще часть Индии, это территория от Гималаев до центральной Индии, это так называемый равнинный север Индии. И здесь находятся такие штаты, как Панджаб, Харьяна, Уттар-Прадеш и Дели, собственно, где нахожусь я. Для этой части Индии свойственно очень-очень жаркое лето с температурой до плюс 50 и очень холодная и неприятная зима. Так какая же она зима в Северной Индии? В Северной Индии я буду говорить именно о равнинном севере Индии, не о районе Гималаев. Зима здесь начинается в середине декабря и длится до середины февраля, то есть по нашим меркам не такая уж и длинная. Температура в эти месяцы понижается до плюс 10, плюс 15 градусов днем и до плюс 5 градусов ночью. Минусовой температуры здесь не бывает. Но так как здесь очень большая влажность, до 95%, то ощущается намного холоднее. Помимо понижения температуры, здесь зимой появляется очень густой туман. Туман обычно появляется вечером после захода солнца. Ночью он очень сильно густеет, настолько густеет, что исчезает видимость на расстоянии 1 метра. А утром с восходом солнца он постепенно исчезает. И именно такой густой туман создает очень много трудностей на междугородних трассах. Также по причине тумана бывает очень часто отменяют поезда, а также отменяют рейсы самолетов. Также зимой в этой части Индии могут идти дожди, хотя в Индии дожди обычно идут только в сезон дождей. Несмотря на то, что температура здесь понижается, но понижается все равно не настолько, как в сравнении со странами Европы или с Россией. То есть, как я сказала ранее, здесь не бывает минусовой температуры. То почему же тогда так ощущается сильно холодно? Все дело в устройстве индийских домов. Дело в том, что зима здесь сравнительно короткая и, как я сказала, длится всего лишь 2 месяца, а остальные 10 месяцев здесь тепло или жарко. И поэтому дома строятся именно с учетом этого. Во-первых, в индийских домах полностью отсутствует теплоизоляция. Стены домов обычно очень тонкие,
Окна также обычно однослойные. Во-вторых, здесь нет центрального отопления, и даже ванная комната никак не обогревается. В-третьих, в индийских домах пол обычно выполнен из мрамора. И это опять сделано с учетом того, что большую часть года здесь жарко, а мраморный пол создает эффект прохлады. Но зимой этот мраморный пол работает прямо противоположно. И вдобавок ко всему сказанному ранее, здесь также нет централизированной подачи горячей воды. Обычно для нагрева воды в домах устанавливаются водонагреватели, но водонагреватель имеет конкретный объем воды 10, 15, 25, 30 литров. И именно в зимние месяцы этого объема воды хватает на 3-5 минут душа. Учитывая все эти особенности индийского дома, получается, что здесь зимой дома ощущается намного холоднее, чем на улице. Как же мы и местные жители спасаемся от этого холода? Самый удобный способ – это приобретение обогревателя. С началом холодов, с началом сезона все магазины электроники сразу выставляют в первые ряды или на витрины огромный выбор различных моделей обогревателей на любой вкус и кошелек. Но в основном существует 3 вида обогревателей. Это масляный, ламповый и обогреватель горячим воздухом. Сейчас я покажу, какие бывают обогреватели помещения. Может быть, кому-то будет интересно посмотреть, и кто-то никогда не видел. И у нас дома как раз имеются все 3 основные вида обогревателей. Итак, это, наверное, самый популярный обогреватель у местного населения. Это обогреватель горячим воздухом. Популярный, потому что он достаточно дешевый. Стоит такой обогреватель в районе 1000 рупий. У этого обогревателя вот здесь за решеточкой есть несколько спиралей, и эти спирали, они нагреваются. Внутри обогревателя работает мотор, который производит воздух, и воздух, проходя через эти спирали, выходит наружу горячий. У этого нагревателя есть несколько режимов нагрева, то есть можно сделать поменьше, побольше, обычно 2 режима. А также можно выключить кнопку нагрева спиралей, и тогда будет выдуваться просто холодный воздух. Несмотря на то, что этот обогреватель такой маленький и компактный, он очень быстро, за несколько минут, может нагреть помещение за счет вот этого сильно горячего воздуха. Но у него есть минусы. Самый главный минус – это то, что он съедает кислород, и необходимо всегда комнату держать немного открытой, чтобы поступал свежий воздух. Также он очень сильно съедает электроэнергию. Еще один минус – это то, что когда он работает, он шумит. Еще один вид обогревателя – это вот такой ламповый обогреватель. Вот, обогрев осуществляется за счет вот расположенных внутри ламп. У него также есть несколько режимов, можно сделать сильнее, мощнее, даже, по-моему, 3 режима. И также есть кнопка вращения. Он вращается из стороны в сторону. Но минус этого обогревателя в том, что он не обогревает помещение полностью, только вы получаете тепло от него, если вы находитесь рядом. Но его вот так удобно ставить, например, около дивана или около кресла. Как раз вот он у нас стоит в зале около дивана. И если мы смотрим вечером телевизор, то мы вот его используем, мы его включаем. И еще одна модель – это масляный обогреватель. Он работает также от электричества. У него также есть регулятор теплоты. И это, наверное, мой самый любимый обогреватель, так как, несмотря на то, что он достаточно большой, он съедает очень мало электроэнергии. Он не издает никаких звуков.
и достаточно хорошо прогревает помещение. Единственный минус этого обогревателя то, что на разогрев помещения ему необходимо минимум полчаса. И если сравнивать с двумя предыдущими, то от них тепло уже ощущается после 5 минут включения. Это мой самый любимый обогреватель, и он у нас стоит в спальне. И мы его включаем на всю ночь, и очень прекрасно он нам не мешает и хорошо прогревает помещение. Кстати, кондиционеры, которые очень популярны в Индии для охлаждения помещений, они в Индии работают только на охлаждении, у них нету функции обогрева, поэтому зимой от них нет никакой помощи. А так как в Индии очень дорогая электроэнергия, а все обогреватели работают от электричества, то не каждая семья здесь может позволить себе обогреватель. И еще один способ почувствовать себя тепло – это термобелье. Термобелье здесь носят практически все, и мужчины, и женщины, и дети. И с началом сезона в магазинах одежды, либо даже в косметических магазинах везде продается огромный ассортимент термобелья. Еще в зимние месяцы здесь очень популярна многослойность одежды. Все известные нам варианты верхней одежды, включая пальто, куртки, шапки, перчатки, шарфы, используются местными жителями для ношения в зимние месяцы именно дома. В индийских домах обычно плоские крыши, и зимой, когда солнечные дни, люди обычно выходят на крышу, чтобы погреться. Для этого на крышах обычно уже установлены стульчики, диванчики и так далее. Также большой популярностью в зимние месяцы пользуются обычные резиновые грелки. Ну а чтобы не было холодно спать, местные жители обычно используют 1, 2 или даже 3 одеяла. А еще зимой в Индии согреваются чаем. Это может быть обычный индийский чай с молоком, в который в зимние месяцы добавляют обычно большое количество свежего имбиря, который обладает согревающим эффектом. Или может быть другой вариант, который называется Ginger Lemon Honey Tea и переводится как имбирь, лимон и мед. И этот напиток готовится из этих 3 ингредиентов. Иногда в него добавляют листья чая. И этот напиток славится очень сильным согревающим действием. Утеплился сам, подумай и о братьях меньших. Несмотря на то, что, как я сказала, здесь не бывает минусовой температуры, но обычно в зимние месяцы принято утеплять домашних животных. В зимние месяцы не только домашних питомцев, но и бездомных собак здесь обычно утепляют в зимние курточки, в зимние пальтишки. В зоомагазинах зимой появляется огромный ассортимент зимней одежды для собак. Но одевают в зимнюю одежду не только домашних собак, но также утепляют и бездомных собак. Также для бездомных собак именно на зимние месяцы разбрасывают везде такие специальные тепленькие матрасики. Но утепляют здесь не только собак. В зимние наряды здесь наряжают также козлов, ослов, коров и лошадей. Я надеюсь, вам понравилось мое видео. Ставьте лайки, пишите комментарии и подписывайтесь на мой канал.